Анатолий, он рабочий из Беларуси. Анатолий, приветствую вас. Добрый вечер. Вы с легендарного Белаза? Да. Ну, рассказывайте, как у вас дела, как забастовка, какое настроение в коллективе, что думаете о происходящем? Сейчас расскажу. Понятно. Красавчик, молодец. Вот видите как. Молодец, хорошо показал. Единственное могу сказать, у Белаза побольше будет. Но это было смешно.